8 октября. Сегодня мне исполнилось 63 года. Это много или мало? Во всяком случае, последние несколько лет этот день я провожу немного с грустинкой. Хотя платья модные все еще носим. И помада веселого цвета. С грустью думаем. Бабья осень. Утешаем себя. Бабье лето. Наши даты для прочих в секрете. А ведь мы и не старые очень. По лицу еще бабье лето. А по паспорту бабья осень. И годочки к зиме прибывают. И в закатах небесная просень. Но ведь бабьей зимы не бывает. В крайнем случае, бабья осень. Разговор о годах под запретом. У судьбы мы немногое просим. Коль не может продлить бабье лето, пусть хотя бы продлится.